Итак, Lancer 9 с мотором 4G63 турбо. Появился стук. Как слышно его. Соответственно, снимал поочередно фишки с форсунок. Ничего не менялось. Ну и слава богу. Не с поршневой это связано. И на гидрике также не похоже. Принято решение сделать спецключ. Затягиваем. Все, звук пропадает. Соответственно, откручиваем, звук появляется. Причем все это только на горячую. Соответственно, оправка изготавливается из шпильки в строительном магазине. 8 миллиметров, шаг резьбы 1,25. Длины, достаточно 25 сантиметров я отпилил от этого прутка. Вот так диагностируется гидронатяжитель. То есть умер. Будем заказывать гидронатяжитель от Hyundai. Как видно, ГРМ не скачет. Все натянуто нормально. Но все равно стук есть.